Да? Не, родом из России живу в Украине. Понял. Слушайте, вот, а вы давно там живете вообще? С 2005 года. Ну, а что вас так туда потянуло? А родители забрали. А, понял. Ясно тогда, ну, раз вы понаехали, то тогда, наверное, вопросов особо нет никаких. Почему? Затовая 20 лет уже здесь живу. У вас вопросы ну? по какой теме? Ну Интересно. давайте тогда, может ответите. Вот как считаете, вот почему Украине не получилось построить нормальное государство? Нормальное государство по сегодняшний день существует со своими проблемами. Это, во-первых, так как идеальных идеального в мире ничего не существует. Взять ту же самую Швейцарию, красивая страна, одна из самых красивых э, географически, географически очень э, удачно расположена. Природа одна из самых красивейших. Она есть при... я меня это... интересует Фрицария. Ну, меня отвечаю. интересует Украина. Украина это идеальное это государство, но идеальное государство не существует. Государство со своими проблемами. Со своими проблемами? А может она сама вот, ну, одна большая проблема? Не, я тебе говорю, Украина это государство со своими проблемами, как и любое другое государство, которое существует в этом мире, и у него есть свои проблемы. Ага, ладно, а почему она старает, не старается их решать, а на, наоборот их приумножает? Как же не старается? У нее была проблема, это э, внешнее влияние России, она от него начала избавляться, вот, Россия решила вести войска, сейчас... Украина полностью... Это самая важная проблема, которая Украина у нее была? Сейчас российское был... влияние? Да, российское влияние, которое дестабилизировало ситуацию в Украине путем большущего количества коррупции. Вот связано... Коррупции все связаны с гражданами Российской Федерации, с их друзьями, которые родились в Украине, с бизнесом, который сотрудничал с Россией. Россия, Украина. Вот. Самая главная проблема во всей жизни это коррупция. Если коррупция. Понял. Слушайте, на а вопрос такой. Да я понял, я понял. Люди Слушайте, а просто тогда такой. А Резников хорошо. он каким образом с Россией связан? Еще раз. Ну, Резников, он каким образом с Россией связан? Кто такой Резников? Ну, бывший ваш э, министр обороны. А я говорил, что он с Россией связан. Нет, ну просто вот вы не помните, вот скандал был, яйца по 18 гривен. Яйца были по 18 гривен, полностью согласен. Да, Россия здесь причем. Я о том же. России же не было уже. Украина же с этим, ну, поборолась. Еще раз повторюсь. Украины есть одна большущая проблема, это внешнее влияние российской коррупции на украинский бизнес. Вследствие чего Украина начиная с 2014 -го года начала с этим воевать. Вот, у всех ваших ФСБшников, которые служили везде. Вот, по сегодняшний день это продолжается, потому что по сегодняшний день есть очень большущее количество разных расследований и людей, которых за то, что они сотрудничают с Россией. Ну да, я слышал, Старушки пять лет условно дали за то, что она лайк в одноклассниках поставила, видео. Видел. Еще раз. Ну у вас старушка, старушка в Одноклассниках поставила лайк на а, открытке, это... там 9 мая. Это та, которая да. Это та, которая отказалась э, открыто отвечать за что ей пять лет влупили. Это интервью Золкину, когда он ей задал вопрос: мы будем рассказывать аудитории за что вас действительно на пять лет засудили? Она сказала: нет, я не хочу. Ну зачем ты mm -hmm. манипулируешь фактами, если я...? она отказалась говорить о том, за что ей, ее присудили на пять лет? Угу. Получается, можно все что угодно сказать. Плохо работает пропаганда. Есть, есть статья, за что ее посадили на 5 лет. Она попросила этого не да говорить. Что? Вот, и она отказалась вот, в разговоре публично говорить об этом. Не, информации. не, не, а статья-то какая? Она отказалась говорить публично. Попросила, чтобы Золкин этого не говорил. Разговор а, то есть статью неизвестно, за какую ее привлекли. Еще раз, ты же смотри, ты ссылаешься на видео и пытаешься манипулировать. А я тебе отвечаю, что эта женщина попросила не говорить статью, за что ее посадили на 5 лет. И получается, но ну, Статью неизвестно. я понял. Ладно. Статья ну известна... и получается, вся коррупция, которая в статья Украине есть, это так или иначе судеб. московское вот это влияние, правильно? Причем женщина, которую посадили на 5 лет, коррупция, вот, поясни мне. Да я не помню, как мы зашли к этому. Так вот, вот давай про коррупцию. Давай, Что там? Давай. Получается, все коррупционеры у вас, это так или иначе, это московская пропаганда. Нет, ты плохо понял. Коррупция есть во всем мире. Но на Украину было большущее влияние со стороны России. Очень много было связанного бизнеса, который по сегодняшний день, по сегодняшний день идет. То есть сотрудничают какие-то компании между собой. И Россия продолжает иметь влияние на внутреннюю обстановку в Украине. Понял. Слушайте, а как вот тогда можно вот охарактеризовать человека, который являясь министром обороны, ну вот делал такие закупки типа яйца по 17 гривен там, Смотри, и чтобы установить. Ананасы, вот чтобы, чтобы установить коррупцию, вот этим должны заниматься правоохранительные органы, которые, в принципе, дают. Не, не, вы стадию, как, вы как понятия... считаете, вот как можно оценить вот такого человека? И, в воюющей стране. Уже оценили, его устранили от должности. Нет, я же у вас спрашиваю. Так вот я и тебе же говорю: его отстранили за то, что он не проконтролировал. Э, Но за... не посадили. Не посадили, да. Не посадили. А кого у вас вообще садили за коррупцию? Каждый пятый чиновник получает срок. 4 получает штраф денежный, в зависимости от того, что он наделал. Открытая статистика. У нас сколько это у нас получается? За последний... У вас получается 20% чиновников воруют. За 10 лет у нас. Скольких чиновников посадили? А, нет, подожди, статистика есть чиновники, плюс те, которые причастны. У нас 60 тысяч человек. Это чиновники, плюс те люди, которые занимались коррупцией, посадили. А на России за 10 лет лишь чиновников 80 тысяч посадили. Ты представь, не беря под внимание то Нет, я хочу понять. Ну понятно, вы можете цифры любые сказать. Мне просто интересно, и нарисовать можно любые цифры. Мне интересно, допустим, какого-нибудь там, я не знаю, вот Коломойского вроде как посадили, а вроде как и не посадили, да? Сколько посадили в России за коррупцию? Смотри, это же не какая-то там англосахская информация. Это Тасс. Нас даже министра финансов, по-моему, посадили у Люкаева. Тасс вот говорит о том, что за 10 лет около 72 тысяч чиновников в России, в России ответили в суде за коррупцию. Статья за 8, 8 декабря 2022 год. Смотри. Аналогичный вопрос. А у вас 60, правильно? 60 тысяч это, это общее количество корруп коррупции. То есть это и простые люди, которые где-то участвовали в коррупции, и чиновники, и предприниматели. А -а -а. Вот Понял. И, Ладно, и с коррупцией мы разобрались, не, она, корруп... она есть у всех, не, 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 но у вас не, не. она почему-то пронизана до верхушек власти. Коррупции... То есть до министра обороны. С коррупцией мы еще не разобрались. Потому что теперь вопрос по поводу России. Вот ответь мне, пожалуйста, на вопрос. Какую статью влупили строителям дамбы в городе Орск? Строителям дамбы в городе да, Орск? Да, те, которые были ответственны за... Не, лекарство. я думаю, там разберутся. Там, я а думаю, там будет разбор вопрос. Ты же задаешь вопрос мне по поводу министра обороны, я тебе ответил. А я тебе задаю вопрос по поводу России. Ты же должен понимать. Ну, ну не, не, так я согласен. Но смотрите, министр обороны у вас... То есть ситуация прошла. Вопрос задаю по поводу мэра Орска. Вот сын покупает квартиру за Смотрите, у вас ситуация прошла, у вас человека остановили, все, тема закрыта. У нас ситуация еще идет, понимаете? У нас сейчас, ситуация, она еще идет. Вот когда вот это все закончится, начнется разбор полетов, и тогда уже можно. Вот если через там. Два месяца не будет никаких результатов, тогда и можно будет об этом говорить. Так я пока ну. Пока о, рановато. Какая статья? А, ну статья надо смотреть. Халатность или коррупция? Ну, я думаю, в знал, рамках расследования. я думаю, в рамках расследования ситуации в Орске, угу. я думаю, там будет и халатность, и коррупция по поводу дамбы и по поводу. Насколько мне известно, у него даже там то ли сын, то ли квартира в Дубае есть что-то такое. Там тоже... Очень миллиона много рублей. Я, ну, дум я, я думаю, ну, он приедет. А, ответь мне тогда на вопрос, вот взять э, Шойгу. У него вот есть жена вот этого зятя, да, его дочь Шойгу. Мне Но, вот насколько ин... мне известно, они уже года-три как в разводе. Мне и, вот, вот интересно, откуда у дочери Шойгу э, хватает денег? Миллионы евро тратить за границей. Откуда mm -hmm. такие деньги? У дочери Шейгу? Ага, без проблем. А ты посмотрела на какие, допустим, какое у нее предприятие? У кого предприятие? У, у, у дочери Шойгу. У получается, дети чиновников у вас могут иметь бизнес. А, Я а прав... ты думаешь, они не должны иметь бизнес? Я правильно понимаю, что дети чиновников могут иметь бизнес? Подожди, они не должны иметь бизнес? <с> у нее нету бизнеса, который приносит ей, ей такие денежки. Она подожди, тратит подожди. за границей, вот есть чек расследования, где проводились, где она убегала от журналистов, у нее чек миллион евро за один месяц. Подскажи uh -huh. мне, пожалуйста, что это за бизнес такой в России у дочери Шойгу, который приносит ей э, возможность тратить миллион евро? Это же не прибыль миллион евро, это то, что она потратила просто за месяц. Uh -huh. И, не, я смотрел. Когда еще началась вся эта канитель с дочерью Шойгу, когда она там где-то спалилась с каким-то я смотрел, она, если мне память не изменяет, является одним из директоров одной из крупных компаний, по-моему, которая... И зарплата ну, что у нее ди... с И зарплата у нее тысяч рублей. Ну, рассчит рассчитывать, что дочь Шойгу будет ну, это... У нее зарплата 270 тысяч рублей, если не ошибаюсь, да? Там была средняя. Это откуда ты взял такую Сре... Средняя зарплата директоров этой компании, да? Правильно я понимаю? Нет. Не. Сколько, сколько? 27... Директоров этой компании? 270 тысяч рублей. У нее зарплата месячная. О, надо смотреть. А, тоже не знаю. Это что, это, это где то Какое расследование? Вот давай, я просто вот сейчас ознакомлюсь. Да, вот можешь прямо сейчас зайти. Российская элита в Монако, российская элита в Куршавеле. Ну это от кого расследуют? Это журналисты украинские, которые поехали, снимали украинских чиновников и российских. Где они подходили uh -huh. к дочери Шойгу, а там убегала от них. Которая ездит на Роллс-Ройсе, Джост, Роллс-Ройс, да, за миллион триста тысяч евро. Ну это вот. я не знаю, как... что там за роллс А, ты не знаешь. Ну хорошо, смотри. Еще ну с... да, я не видел, я и спрашиваю вот это вот. Ситуация в Санкт-Петербурге. У вас там в Санкт-Петербурге... Ты откуда, кстати? О, oh, я yes, yes, yes. Откуда? Ижевск, Ижевск. А, вот в Санкт-Петербурге, на набережной, если не ошибаюсь, да, на набережной, была раньше такая маленькая военная часть. А каким образом вот эта военная часть, которая принадлежит, в принципе, администрации города, перешла в частную собственность дочери Шойгу, которая строит там большущий комплекс? Угу. Не подожди, то есть, подожди, то есть дочь Шойгу-то, она в итоге кем работает? Не, не, у него она же... Она строит дома? У него две дочери. А, у него две должности? Нет, у не, у него две дочери. Ну, у него две. Нет. Вторая дочь, то есть у него занимается строительством, я правильно? правильно. Не, она не занимается строительством. Нет. Ну а чем она занимается? Одна, кто у, нее, у него там? Одна финансист, а вторая ответственная за развитие биатриатлона в России. Вот мне интересно, Мам. а вторая, каким образом получила государственную собственность? в частные руки, в свои руки. И каким образом она снесла воинскую часть и начала строить на набережной отель там, да, комплекс большущий? Не, надо смотреть. Скорее всего в результате тендера. Я вот так ферму получил государственную, кстати. А это не коррупция, не? Ну я фер, подожди, я лично сам получил ферму, ферму в результате тендера государственную. Я же тебе задаю вопрос, откуда... Он Это ден... на моем уровне, на моем ден... уровне. Денежка откуда? Сотни миллионов рублей строит проект. На ну, надо смотреть, надо смотреть. Да. Конечно, она нашла спонсоров каких-то. Да. А, спонсоров нашла? Ну, конечно, конечно. Компания же там, она, она, же не только же ведь раз... она там работает. Как не ли? же россияне то есть пытаются... Есть явно правильно ведь? Как же россияне пытаются оправдать вот эту коррупцию при власти? Наверное? Да я не оправдаю, я, я, я пытаюсь понять. Просто ты мне рассказываешь то, о чем я как бы ну, не знаю. Смотри. Вот я пытаюсь понять, Си... что там Си... происходит. Ты мне говоришь, понимаешь, только... Негативную сторону. Третий год вот, коррупционную? Идет. Ну подожди, Третий я договорю. Третий год расследования идет. А вот этот комплекс. Нет, так про Навального у Навального тоже были расследования. У Навального тоже были расследования. Расследования от ваших правоохранительных органов. Третий год якобы идет, а у нас она строит, строит, строить. Подожди, за подожди, подожди. То есть российские правоохранительные органы mm -hmm. конкретно занялись вот этой, вот этой деятельностью, конкретно? правильно? Конкретно три года. Ну, я же не знаю, я у тебя спрашиваю. Ты года. говоришь, что российские правоохранительные органы идет следствие, Конкретно, правильно? Конкретно они вот три года пытаются понять, а как Ну, там? то есть она сейчас под следствием? Она нет, нет, ни в коем случае. Компания под следствием? Компания, да. Ну вот. А ты говоришь, что что она строит? Оказывается, компания все-таки. Компания, которая ей принадлежит. Но на нее почему-то не завели. Ну, так вот, это, понятно, понятно. Не у нее, то есть, 100% акций или 100% или сто процентов нее, нее не завели дело. На компанию, которая строит, уже достраивает. Вот, ну, знаете, надо надо года. смотреть, я же говорю. А -а -а. Я, я сейчас, я не знаю, о чем. Опять ты смотри, вот как получается, ты знаешь, сколько яйца стоит. Ну, надо надо жить, так я же говорю, надо посмотреть. Ты знаешь, сколько яйца. В... Надо посмотреть. Ты знаешь, конечно, сколько яйца я в это... Украине стоит. И, я думаю, но не знают, но не знает, что происходит у тебя в России. Это как-то странно. вот ты что? Я знаю, что у меня в Жеске происходит. Так расскажи мне, пожалуйста, почему ты знаешь, сколько яйца в Украине стоит, а не знаешь, что происходит в самой России? О, ты что, это мировой скандал, это буквально весь мир знает. О, а Даже а нью йорк Таймс А ты не, а ты, получается, вот не знаешь, что ты происходит что? в России? Боюющий в Воюющей стране министр обороны ворует на яйца ты на получается... питание солдаты, что? Опять же, это ты очень смотри, весело. Смотри, чтобы кого-то обвинить, что ворует, ну, должны этим заниматься. Так я не, так смотри, я не рода. обвиняю, я, за... я... я зачем задаю этот вопрос? Я говорю тебе, у меня изначальный что... это вопрос ты в чем был? Ты послушай, у меня изначальный это вопрос в чем Внутри, в Я согласен, в России очень много минусов. Они есть, они есть. Но у нас каждый третий из страны не уехал. Понимаешь? У нас работают куча федеральных программ. У нас помогают бизнесу. У нас помогают э, матерям. У нас помогают молодым семьям. У нас государство рассчитано на поддержку народа. А у вас государство рассчитано на то, чтобы этот народ... Так вот, у меня вопрос такой. Почему? Не получилось-то. Вот коррупция это первое. Uh -huh. Второе, у вас демографический по факту кризис. Uh -huh. Когда каждый третий украинец, он находится не в Украине. Что, что вот. еще раз? Ну, это же факт то, что не получилось. Смотри, Довели страну закончили... до войны тем или иным способом. Давай мы сейчас хотя не хотя говорим о начале конфликта. конфликта и прочее. Хотя бы, хотя бы, мы говорим о том, что это произошло. Да? Вот. Ну, то есть, это же очевидно то, что ну, не получилось за 30 лет. Смотри, если мы будем, мы не закончили с тобой тему по коррупции, Россия то находится на самом дне коррупции, а Украина на середине. То есть, если мы говорим о коррупции, мировой коррупции, Российская Федерация находится среди стран Африки. Вот на то количество населения вот большущее количество коррупционных скандалов. Просто вам в телевизоре это не показывают. Зачем говорить народу правду? из чего тема по коррупции закончена? Если Россия из-за своей большущей коррупции влияет также на Украину, к сожалению. И с этим украинцы. Короче, как Россия таки... во всем виновата, правильно? И с этим украинцы как раз таки борются. Вот, я тебе отвечаю. То есть у вас ничего не получается, но виновата Россия, правильно? Я тебе отвечаю, почему ты мне говорил, там к войне привели. Вот эта большущая коррупция привела российские войска на территорию Украины в 2014 году. Ну, я понял. Короче, да. виноваты во всем опять тебе отвечаю по поводу того, кто войну начал. Ты же начал мне наваливать только что вопросы Ай, по боле, поводу ну, у и логика. кто начал. Каждый третий украинец живет за бугром. Кто начал войну? Да и страны что? воруют все, продали все еще, еще раз. Россия единственный, ресурс, единственный ресурс остался. Это у... Кто его продает? федерации во всей мире. Вы ваша федерация самая коррумпированная во всем мире. Такого количества коррупции, как в России, не существует больше нигде в мире. Нигде. Вот простая статистика. Ты, где ты можешь зайти и посмотреть, как воруют в Украине, как воруют в России. По статистике это определяется. Да, я понял. А я не понял. по вбросам, вот эти вбросы. Ну. Я понял. Слушай, а расскажи Что мне, делать вот, пожалуйста, будете? как народ возвращать будет? Расскажи мне, пожалуйста, а почему в России вот с демографией проблемы? Не подскажешь? Как народ возвращать будет? Почему у вас проблема с демографией на России? Ну, потому что. Ну. Потому что, допустим, возра ну, возраст людей, mm -hmm. он поднялся. Да? Куда он сейчас? Сейчас, допустим, ну, послушай, вот допустим, раньше в 18 лет, это был взрослый человек, который там работал на заводе, который имел детей, и т.д. Сейчас люди в 30 лет не могут. Взять на себя ответственность даже за себя. Живут с мамами, с папами. Да? Ну, вот в этом. В чем-то есть проблема. Но это проблема ну, общемировая, не считая определенных Я что, задаю вопрос, много, почему у вас есть. проблемы с демографией? Они а почему у вас я сказал, за возраст? Я же сказал. Из-за этого люди, люди, да, э, не могут взять ответственность даже за себя. Вот и все кто-то не хочет работать, кому-то child free, допустим, да? или еще что. -то. А так, ну, со стороны государства сделано, ну, достаточно много. А теперь смотри, ты говоришь, там сколько уехало. В России смертность превышает рождаемость в трижды. Это во-первых. Во-вторых, сколько россиян, граждан России живет за границей? Более 10 миллионов. А вот же войны нету. А почему более 10 миллионов? Это у нас сколько в процент, проценту? Не подскажешь? Сколько? Да? Ну, посчитайте. Ну, я сколько, сколько, Примерно, примерно, э, примерно, сколько там, 14 процентов? Пускай так будет. Сколько? Пускай так будет. Меня интересует, а почему они выехали из России? Подождите, подождите, у вас 30. Что, не, смотри, статистика Украина, которая находится в состоянии войны уже 10-й год, 11-й, со стороны выехало 8 миллионов 177 тысяч. А у вас же ж войны? Куда? А у вас же ж войны? Нет, не, не, За границу Украины. У вас же войны нету. Почему Подождите, у вас подождите. 10 Только Россия миллионов? приняла 4,5 миллиона ваших мир. Нету бежать. такой информации. Есть информация сколько. Как нету? Это Россия ее эту информацию озвучивала. Есть... Даже у меня в городе есть жители Украины. Еще раз. Граждане Украины Еще раз. приехали не даже в Не снижай с моего вопроса. Вопрос почему по простой. Если у вас нету войны в России, почему свыше 10 миллионов убежало из России и не возвращаются. Подожди, стоп. Когда они убежали? Вот на сегодняшний так такого не день. Мне не это сказать. Чем ты манипулируешь? На сегодняшний день более 10 миллионов граждан Российской Федерации проживают за границей. Почему? И что? Почему? Почему они убежали или почему они проживают да, за границей? почему они уехали из России? Так они уехали многие. Когда еще? Они уехали некоторые, из они уехали еще в 90-е. Граждане. Во время мобилизации из России Статистика. уехало, насколько мне известно, порядка 800 тысяч. Граждане, людей. услышь, граждане, это те люди, которые имеют У гражданство. У которых есть российский паспорт. Да, вот почему они уехали из России. Не У могу. которых есть российский паспорт. Не могу понять, паспорт. почему они уехали. Так я же объясняю. 14 населения. Я же объясняю. Многие из них уехали еще в 90-е. Почему? В России не запрещено два гражданства. Не ври, не нужно Многие врать. Многие себе эти гражданства не рим, оставляют. Не нужно врать. Понимаешь? Разумеешь? Нет нету такой статистики, что они уехали в 90-е. На сегодняшний день свыше Подожди, 10 Подожди, так они откуда там появились? Хорошо. Свыше 10 миллионов в течение 32 лет выехали из России и не возвращаются. Почему вопрос? Почему? Потому что кому-то позволяет достаток или у кого-то есть желание. Мы свободная страна, понимаешь? Возможно уехать, можно приехать. Конечно. Ты же мне кричала, у вас так... уехало. граждане России живут везде. Понимаешь, везде. Валовое количество мигрантов из России. Ну, не мигрантов, а граждан России, которые живут за границей они бежали от разрухи 90-х после развала Нет, Союза. Нет, такой статистики не ври. Не нужно ну понятно, но я тебе говорю, не то нужно как заниматься и есть. Большинство враньем. людей уехало именно в 90 Ты занимаешься враньем, так Большинство как такой людей. Большинство нет. людей осело, допустим, в Израиле. Да, у нас много переселенцев, которые поехали жить в Израиль. Так вот. Россия не запрещает иметь гражданство другой страны, но Я не люди, задаю вопрос, они являются гражданами Российской Федерации, они также являются гражданами. Причина, Израиля, почему они уехали? Вот какая причина? Вот по сегодняшний день они уезжают Да по, и по разным. И ну по разным. От ре... <с по <с разным абсолютно причинам. Понимаешь? По разным. Кто-то потому что, потому что ему нравится жить в Испании. Кто-то, потому что ему нравится жить в Америке, у кого-то родственники в Армении, он туда живет, туда к своим корням поедет. Нормально, понимаешь? ты понимаешь. Люди Люди по разным причинам уезжают. Но у вас уехало после начала вот этого конфликта не ври, не 8 миллионов. 8 миллионов уехало только в Европу. Россия приняла 4,5 миллиона ваших беженцев. И они живут, здравствуют, им. Никто их не запрещает, их не сжигают в камерах. Они живут, радуются. Переселенцы с Херсона получили сертификат на покупку жилья в России на, в размере 7 миллионов рублей. Недвижку могут купить в любой части России. Так что, украинцы, возвращаемся теперь к твоей статистике. Во-первых, на сегодняшний день за границей проживает 4 миллиона 800 тысяч беженцев. Те люди, которые, те люди, которые получили статус беженцев, общее население, общее количество людей, проживающих с гражданством Украины за границей, это сколько я там говорил? Э, ну, там, 8,5 миллионов, возьмем так. Вот. Теперь далее. Вот меня интересует еще один такой вопрос. А, ты говоришь, там 4 миллиона Россия приняла. А каким образом человек который во времена боевых действий, там, в Херсонской области, в 2022 году выезжал из стороны Европейского Союза через Россию, каким образом его внесли в то число э, беженцев? Как это так получилось? Что он стал беженцем, если он в России не находится? Подожди, может он оформил документы? Нет. Подожди, суть, суть, еще раз повтори вопрос, я что-то не понял. Погран... То есть, человек с Херсона погран... поехал в Россию, погранслужба... и потом ехал в Европу, правильно? Погранслужба Российской Федерации опубликовала статистику, что около 4,5 миллионов украинцев пересекли государственную границу между Украиной и Россией. Вот, это статистика, сколько людей въехало. Но почему-то по сегодняшний mm. день погранслужба Российской Федерации не говорит о том, сколько въехало. Вот. И берет вот это количество людей, которые пересекли границу, берет их как беженцев. Хотя у меня большущее количество друзей, которые выезжали из Херсона, ехали через Крым, возвращали страны Европейского Союза. И Но это жив... ни о чем не говорит И пока. там живут. А теперь? А вопрос... Это мои друзья, мои вопрос... Там, вопрос... У меня вопрос ответ. На заборе написано, вопрос это ответ. Пока ни о чем. Сколько украинцев покинули территории Российской Федерации начиная с 2021 года? Вы говорите или что? Информацию хотите сказать? Задаю вопрос. Сколько украинцев, начиная с 22 -го года, покинули Российскую Федерацию? Понятия не имею. Нету статистики. Потому что все, кто въехали, каким-то образом оказались беженцами в России. Подождите, подождите. С 22 года сколько украинцев уехало? Куда именно? Ну, из России. С 22-го. Сначала конфликт. Ну, этой статистики нету. О чем вы тогда говорите? почему ее нету? Подожди, то есть они вернулись обратно в Украину? В некоторые вернулись обратно в Украину, в Херсон. А, -а, -а некоторые все Некоторые проживают понял. за границей. Я понял. Все, все, все вопросов не имею, да? видишь, вот так вот российская... Вот, люди призывного возраста, они все прямо рванули в Украину. На бегом, тему бегом. беженцев в России ломается. Нет информации, сколько людей покинули. А все люди, которые не могли или им не разрешили ехать через линию боевых действий, бежали через Россию и стороны Европейского Союза, потому что никто не захотел жить, э, ну, я не говорю, что никто, те, которые решили выехать, не захотели оставаться при России. Да, ради Бога. И что, кто-то держит тут, что ли? Никогда. Не хотите, езжайте. Не манипулируйте. В чем проблема-то? Проблемы вообще не вижу. Не манипулируй цифрами, что в России около 5 миллионов беженцев. Это статистика... Подожди, это озвучила погранслужба? Это статистика, которую ты не можешь подтвердить, так как нет информации смысле, о том... погранслужба это озвучила? Нет информации о том, сколько человек покинули Россию из Украины. Нет, погран, погранслужба озвучила цифру, правильно? Озвучила... О том, сколько Россия приняла беженцев. Нет. То есть она... Нет. То есть она нет. Им... Дала еду, нет. дала им ночлежку, нет. так ведь и... дала им определенные нет. выплаты, нет. если надо, восстановила им документы, нет. так или иначе, помогла восстановлении документов. Нет. То есть, так или иначе, они получили от России, ну, нет. собственно говоря, нет. услуги, которые они бы и нет. не получили, допустим, в Украине. Беженец это статус. Это все. Статус, который юридически закреплен. Количество людей, которые пересекли границу ну, вот сами же Российской Федерации, это количество не является беженцем, потому что статус беженца ты не получаешь на границе, а ты оформляешь этот статус в администрации города, где ты находишься. В связи а, чего то есть 4,5 миллиона говорю, просто въехало в Россию. Еще раз я говорю, Правильно? не нужно в... ну, не богу. нужно в... а? о том, что то количество людей, которое пересекло границу, является беженцем. Czy o czym mówisz? Muszę. No, sure.